Народ, всем здорово и большой привет из Нидерландов. Не обращайте внимания, что здесь ветер, я думаю, звук будет немножко забивать, заранее извиняюсь. Так вот, приехали на выходные на Фингстен с нашей семьей, детишкам. Я разложил вот такие вот палаточки, посмотрите. Честно скажу, думал побыстрее разложиться, потому что мы приехали всего лишь час назад. Еще здесь сидели два мужичка, два поляка местных. С ними немного обговорили, что да как, они мне рассказали, что и где клюет. Так вот, закинул две удочки, ну буквально 10 минут. Как она дала, чуть не улетела. Я быстрее за ней, Наталья бежит за камерой. Я за камерой, ребята, всем привет. Юрик за рыбой, Наталья за камерой. Это как в той сказке, детка за репку. За репкой, да. Обратите внимание на Наталью. Наталья, всем привет. Всем привет. Наталья у нас сегодня солдатка. Сейчас Юрик тоже переоденется. У меня такая походная одежда. Я сегодня в шортиках и в рубашечке. Ну что-то ехали, такая жара была, прям это, дышать аж было тяжело, там под плюс 30 почти, да, 26-28 там было. А сейчас что-то это... Привет, Борис. Борис кричит тут. Кричит вам всем привет тоже. А сейчас что-то ветерок поднялся. Ну ветер это полбеды, хоть бы дождь не пошел. А так, отдыхаем. Да, самое сложное это было сюда принести все эти вещи, да. Это очень много вещей, конечно же. Смотрите, палатки, стулья, удочки, стол, еда, вода. Здесь дрова, мангал, кастрюли, ну еда, мясо, ну всякая всячина. Наталью снова будем еще кормить мы сегодня сыром, да, разной всячиной. Она мяско, как вы знаете, до сих пор еще не ест, время еще не пришло. Но будет сырами питаться и приготовим ей какой-нибудь супец. Я картошки взял, картошки ей нажарю. Ну мы планируем здесь тоже чего не готовить. Но уже поклевка есть, это меня очень радует даже. И здесь вот рыбаки, которые были, вот поляки, они мне оставили пару оснасток. Говорит, попробуй. Вот так сделай. Рыбок оставили. Ну, дохленьких живцов таких. Живцов дохленьких, да? Ну, ранее была живая рыбка. Ну так, Тайфун с нами. Вот такие вот, смотрите, я заготовки сделал заранее. Дров напилил, скотчем обмотал. Вот, на одну привязали Тайфуна, чтобы не убежала в чужой стране. Такой водоем. Его уже не найдешь потом точно, блин, да? Да. Вот такой вот водоем, друзья. Последний раз вы видели, мы тоже здесь садились, рыбачили. Потихоньку ветер спадает, ветер сильный был, да? Ну, в принципе, он и сейчас есть, как сказать. И перестают плавать лодочники. Смотри. Кушает. Я забыла, в дорогу вам брала и забыла угостить вас. Нас это или? Ну, тебя и Тайфуна, вы же любите эти сосиски. Ага. Как охотничьи они. Ой, Тайфуну повезло. Ну, Тайфун. Приятного аппетита. Ну что, друзья, будем ловить потихоньку. Сейчас я вам покажу, конечно же, чего мне оставили ребята эти. Вот, смотрите, вот такая рыбка. Вот здесь вот замороженные рыбки. Пакетик, молодцы, спасибо им большое. Я их пивом угостил, кстати. Вот такие оснастки с Польши. Тройнички дали. Ну, у меня, в принципе, есть. Они говорят, не, она возьми от нас. Вот такие вот. Да, вся сложность была в том, чтобы все это принести, конечно же. И, кстати, друзья, смотрите. Перед отъездом я заказал палатку вот такую вот с Lidl, онлайн-шоп с интернета. 4-местную. Помните, я говорил, что надо одну купить? Вот в первый раз ее установил. Обалденная палатка. Чем она обалденная? То, что у нее есть такой, вот, можно сказать, предбанник. Закрываешь, здесь можно вещи от дождя прятать. И она затемненная. То есть, когда солнце будет, то двойное покрытие. Вот видите, вот так вот. Надеюсь, вам видно. Внутри будет темно. Так что днем вы можете, когда солнце будет, отсыпаться. И еще такой прикольчик здесь. Отдушины. Такие палки. Раз, можно отцепить и складываешь. А можно раз, поднял. Тоже очень даже неплохо сделано. Тут расположился сейчас Борис. Тут наши девчата. Девчата, все окей? Да. Супер, супер. Ну, вот так вот, друзья. Хорошее место. До хорошего места надо всегда хорошо идти. Но здесь самое главное глубоко. Я думаю, рыбу мы будем ловить. Да, Наталья? Надеюсь. Наталья до сих пор так и с аллергией, ребята. У Натальи как тополиный пух, так аллергия. Ну, вот такие дела. Вот такая вот палаточка, друзья, с окошками тоже закрывается, открывается. Очень удобно. Всем здравствуйте. Ладно, ну что, мы сейчас Аллергия, будем говорят, чего-нибудь готовить, так как на поужинать. И будем всю ночь рыбалить с Натальей.
Глаза чешутся, не могу, прям чувствую, затекает. Мне кажется, завтра буду я с узкими глазами, как и ты. Утро в китайской деревне? Ну да ладно. Так. А, вы и вот это вот еще мне не оставили. На, говорит. Я говорю, вам что не надо? Да возьми, говорит, брат, по-братски. Ну хорошо, по-братски. Тут я понабирал всякого тоже. Фонарики, еда, чипсы, мяско у нас. Курочка, это Борис любит. Колбаски, вот Наталья себе сыров набрала опять. Вот такие сыры, вот такие, вот такой грильный. Турецкий сыр. Шлагзаны, яйца. С утра у нас будет яичница. И взяли сырный суп, хотели сварить завтра, но я, скорее всего, его поставлю сейчас. И мяско поджарим. Яичница, картошку, что надо, да? Скорее всего, останемся до дня 3. Да, будем стараться, будем стараться. Хочу напомнить, что сегодня пятница вечер, время уже к 9. И мы приехали, ну, час назад буквально. Пока расположились, пока дотащили. Рейсов очень много нужно было сделать. Хорошо, вот я... Ой, считать еще. Хорошо, вот такие вот я штукенции придумал. Видите, что таскать удобно было. Взял и понес. Заготовки. В аптеку забегала, взяла себе каплю в нос, надо взять в глаза еще вот что-то аллергии. Прям тяжело. Тут, кстати, как налетели какие-то комары огроменные. Польские друзья рыбаки говорят. Они, говорят, не кусаются, не переживай. Я говорю, да у нас есть все с собой есть. Попшикаемся. Сейчас ветром их немного разогнал. Он какие-то вот летают. Кошмарики. Ну, местечко довольно-таки очень привлекательное, я вам скажу. Спасибо моим друзьям, кто мне его подсказал. Супер. Тут более-менее затишок, то что мы не на открытом месте сидим. Но сейчас ветер отсюда идет. Если ветер поменяется, Покажи, то будет хорошо. Какую прикормку тебе жена сварила? А, жена наварила мне прикормочки Я надеюсь, что... на леща. Вот такая кашка. Супер. Гороховая каша с просом. О, смотрите, я могу так вот этой крышкой прикрывать немного, и ветер не будет дуть. И вам будет нормально слышно. Ну, естественно, прикупили опарыша, других червячков вот там. Я взял садок под рыбу, удочек набрали. Ну все, будем закидывать. 2 закинул, на одну сразу клюнуло. 3 здесь мне можно. Как говорят голландцы, 3 это днем, ночью хоть 10 ставь. Но, как говорят бывалые рыбаки, если на одну не клюет, то хоть 15 ставь, клевать не будет. Обратите внимание, сколько этой так называемой мошкары тут. Только она крупная-крупная. Ну что, капитан, как дела? Пойдет. Ребята, я сейчас вспомнила эту форму одела армейскую. И вспомнила песню «Кто живет в Германии». Должны знать, раньше был такой певец здесь, Вася Пряников. Ближе иди, не услышат тебя люди. Ну, был такой певец у нас в Германии, Вася Пряников. Он пел там песню, как там была, Юр? Налейте русской водки по стаканам. Да. Это когда он уходил в армию, в Бундесвер Да, песня. и вот что, ухожу я, что-то маманя, на вояне, что-то и ухожу я в Бундесвер. Вот, иду служить. Че, Юля? Поздоровайся с всеми хоть. Привет. Хорошо, тепло внутри? Да. Супер. Я очень рад за вас тогда. Нам тоже здесь хорошо. Сейчас Юрец тоже переоденется. Удочки стоят. Принес я угли сейчас. Достану мангал, разожгем. Чуток мяска нам. Наталья собрала здесь еще кезизу поделать. Взял с собой фарш. Пока не темно, говорит, надо сварганить его. Один из последних, наверное, кто плывет сегодня. Так, смотрите, друзья. В чем была сложность еще доставки сюда вещей? Это также надо принести воду, да, 20 литров питьевую. Не говоря уже о бутылках, которые еще в бутылках вода есть. Ну, чтобы варить туда-сюда. Подставочка. Мы как настоящие, Наталья, эти кемпингисты. Да, я хотела сказать, ребята, знаете, что хочу купить на следующую поездку? Обязательно этот генератор, или правильно он называется, увидела в этом магазине. Юрик, расскажи. Она, в общем, не генератор, как он... Генератор света, электроэнергии, наверное, мне кажется. Ну, может быть так. Напишите в Штромпельцо комментариях. игры. В общем, на бензине, да, который вырабатывает ток, я даже забыл, как он называется, вырабатывает электричество, а не ток.
Я говорю, давай купим. Увидела. Я говорю, да не надо, возьмем обычные пауэрбанки. И все нам хватит. Она, нет, нужно. Я говорю, так это громоздкая вещь, плюс бензин туда заправь еще. И тащи сюда. Я все ношу. Я никогда ничего против не сказала. Я не спорю, остается, Наталья, я молодец, пускаю. очень. Респект тебе. Респект. Кулак неправильно закрываешь, так палец надо. В общем, все таскает. Ну, пауэрбанки мы купили, я купил 2. И говорю, хватит, у нас еще было дома 3, итого 5. Наталья сегодня с утречка привезла еще 3 штуки. Купила. Я говорю, зачем? 4? 6 штук, каждому по одному, и все, чтобы не было скандалов. А мне показали 3 всего лишь. Нет, потому что у Бори был 4-й, ты не понял. Понятно теперь. Теперь понятно, я думаю. Генератор не захотел купить, я купила пауэрбанки. Потому что у меня так в планах, вдруг мы там какой-нибудь маленький телевизор приобретем. Вот приехали, раз поставили, смотрим новости. Да ну какой телевизор на природе, друзья. Я от телефонов хочу избавиться, чтобы никто не звонил, отключить, убрать. Они пауэрбанков набрали, вот у детей теперь пауэрбанки есть. Ну, сейчас вечер, да. Подожди, ты меня холодно, сбил в они смысле? пусть сидят в палаточке. Что ты хочешь Ну сказать? вот хотела сказать, генератор я хочу еще купить, и что-то еще вот хотела. И все, избил меня с мысли. Что у меня в планах. Короче, ребята, планов куча. Но- А, бойлер-ваген, на чем возить-то это все? Да. Вот. Тележку, в общем, раскладную тележку, чтобы все это можно было накладывать и тащить в любые места. Выкладываешь, потом берешь обратно. Ну, для тех, кто не знает, про который Наталья говорит, генератор работает на бензине. Там есть розетка, включаешь и что хоть, ну, 220 вольт вырабатывает. Я говорю, зачем он нам нужен? Он будет шуметь, говорю, или его ставить вдалеке, тянуть проводку сюда. Я говорю, не надо, пауэрбанков вот так вот. Ну, Наталья говорит, я потом все равно куплю. Ну, с женщиной не поспоришь, захочет, купит. Ну что, теперь мы с Натальей одной крови. У тебя, правда, поплотнее. У меня весь в дырочках продувает. Ну, оно его. тоже продувает, я тебе скажу, у меня. Да? Ну, у тебя настоящий армейский, а это настоящий рыболовный. Процесс пошел, друзья. У меня тоже. Чистим мы картошечку. Вот такой отдых. Сейчас говорю Юрику, вот я дурочка, говорю, дома надо бы начистить, все сложить в мешочек или в чашечку, все бы привезла, только сейчас закидывала. А знаете, что он мне ответил? Говорит, что тебе здесь сидеть на природе? Делай и молчи, здесь делай. Нет, друзья, действительно, ладно, я дома напилил дров, а она хотела еще картошки дома начистить. И вот здесь чистить, что делать? 3 дня впереди у тебя, дорогая. А вон А нож и мы белая показывали яхта раньше, плывет нет? к тебе. Видите, какой нож мне подарил муж мой. Острый, вообще такой классный. А у Юрца здесь сабля. Ну-ка, Юрец, где твоя сабля? Оба! А вот у Юрика. Ха-ха! Это возле меня, типа, ты это? Я раздеваюсь. Вот так. Сделал небольшую защитку от ветра, а там стулом прикрыл, где мясо будем жарить. Ветер оттуда дует. Северный. Ветер северный. Играет у нас Наговицын. До этого Антонов играл. Наталье сложно, она вот аллергия у нее от этого дерева. Может, не от этого. Да может не от этого, здесь лес, друзья. Ну, что-то здесь цветет явно, потому что мне ухудшилось мое состояние. Дома тоже аллергия, но не так сильно. Взяли с собой тоже вот такое пшено. Думаю, может быть, поутру кашу сварим. Кстати, Либо для ухи. либо для ухи, да. Для ухи точно. Тоже такая идея у нас была. Чайничек, как всегда, да, под чаек, Юрец. Ну и много другого всякого. Буду перезакидывать, рыбачить. Наталья пусть готовит. Ты не против? Наталья сейчас будет варить на природе кейзезупы. Это такой немецкий свадебный суп, да? Правильно же говорю? Свадебный, но вообще как сырный. Ну или сырный. Немцы на свадьбу его там часто готовят, не знаю. Ну, мы его часто тоже дома готовим.
Вот здесь грибы пойдут у нее. Шампиньончики маринованные. Или как, они не маринованные, просто в это, ну, консервированные. 2 баночки. Так, ребята, подготавливаем фарш. Ну, как обычно, лук, чесночок. Правда, я чесночок забыла. Соль, перец. Потом... В общем, что в этот суп идет? Картошка, сыр, фарш. Это надо будет сделать фрикадельки. Грибы вот нарезала я помельче. Угу. И плюс лук-порей обжариваете, как зажарочку делаете, и все. Ну и все, да. Угу. Смотрите, в каких условиях все делаем. Ну, решили сегодня сделать, хотели завтра сделать вообще. И подумали, что фарш может прокиснуть, да, холодильника Забыли, здесь, естественно. холодильник не стали брать его, как Не, ну, потому что не то, что забыли, машина далеко, а здесь смысла от холодильника тоже нету. Со льдом лежать будет непонятно когда. Лето как-никак. Лучше сразу приготовить. Всем привет. Здорово, Борис. Как дела? Нормально? Нормально, нереально? Да. Холодно, холодно. Рыба клюет, Боря? Нет. Почему Но нет? если клюет, то удирает. От папы каждая рыба удерет. Не удерет. Каждому свое. Наталья на супе, Юрик на гриле. Куриные крылышки, вот это вот. А здесь у нас стейки. Вот это сейчас другое дело. Мучились на горелке. Ветер сильный. Не закипает толком, ничего. Один баллон сгорел. Я говорю, да елки-палки, мы уже догрилили, давай, я говорю, сюда. На костер. На костре сразу возьмется. У нас там картошка еще, да? Внутри. Что-то, ого, я знаю, что картошка. Но только самое первое. Ты подтверждаешь. Так, ну ветрища, друзья, видите, как и удочки колышет. Мы приезжали, было намного холоднее, но ночью было как-то теплее сидеть, а ветер сегодня прям сильный. Угу. Ну смотри, вон буёк как гуляет. Как поплавок, видите? Он еще и крутится, дискотека. Друзья, ну это совсем другой разговор, смотрите. Вот это кипит, я понимаю. Никакая горелка так не справится. Наталья отправляет следом сразу грибочки. Да, и все, закрываем. Давай закрываем. Сейчас дровишек нарублю. Помельче, чтобы удобнее было сталкивать туда. Ну потом фарш следующий, да, пойдет у тебя? Фарш и потом сыр уже в конце. И пожарим сейчас парей, обжарим и укроп. А шлагзану ты брала? Сливки. Шлагзана это если яичницу утром. А для яичницы взяла. Пойдет. Заготовочка. О, смотри, как грибы пошли. Сегодня в белом танце кружимся. Наверное, мы с тобой подружимся. Это грибы картошки поют? Солдаты в деле. Парей пошел. Короче, буду так резать. Да. Не стесняйся, режь. У нас тут температура хорошая. Все сварим, все сжарим. Что-то, блин, крупно получается. Да что ты, на природе будет отлично. Поверь мне, зрители напишут, обалденно. Крупно, мелко. Досточка тоже есть. Ну, извините, время 1 час ночи, дети уже спят. Мы тут суп довариваем. Кто не верит, я вам покажу, друзья. Вот, смотрите, время 00:12.
Сейчас, Наталья, будем с тобой лить дефицит. Все-таки друзья решили на плитке сделать. Наталья говорит, жалко сковородку. А хватит масла, да? Конечно, хватит. Что ты даже много ливанул. Ну, от души, на природе же, Наталья. Дефицитник. Не жалея нифига, мы дефицит, да, с тобой? Друзья, пока обжаривается парей, займемся фаршем. Обычно делаем тефтельки и закладываем. Но сегодня у нас просто перчаток с собой на природе нету, сами понимаете. И по природному Наталья кусочки просто берет вот так вот и закидывает туда. Он будет браться все равно. Получатся корявые тефтельки. Ты смотри, его спасатели плывут. Сейчас свет выключу, друзья. Видите, они нас тоже ослепили, то, что я их ослепляю. У меня мощная фара на голове. Они проплывали уже в ту сторону с сиреной. И обратно пошли. Ну, ты хочешь весь фарш что сделал, да? Ну, в принципе, что делать, да? Кастрюля большая. Не вести же нам его обратно. Вот такие вот способы, друзья. Ищем выходы из ситуации. Не лепим, раз, так закинем. Какая разница? От перестановки слагаемого сумма не меняется. Так же, Наталья? Кстати, не все это прям, тефтельки делают. Я видела люди, которые просто как обжаривают даже этот фарш чуть-чуть и так закидывают туда. Тем временем, друзья, парей тут уже у нас жарится. Целая походная кухня. Романтика, согласитесь? Где такое видано? С семьей. По барабану какая погода. Готовим ночью. Ну, нормальные тефтели. Да, даже неплохо, да? Отлично просто. Все. Видишь, как я с водой угадал. Зажарка, потом все нормально будет. Плюс сыр еще. Выходим на финишную прямую. У нас тут кипит конкретно все. Ребята взяли вот такой вот сыр, как у нас сырок, да? Плавленый сыр, да? Плавленый сырок. Ну, естественно, до этого мы картошку солили. Перчить мы не перчили. Наталья поперчила фарш, когда мариновала все это дело с луком там. Просто отправляем туда вот так вот сыр весь. Одну пачку? 3 штучки я взяла на эту кастрюлю. Вот не знаю, 3, наверное, много. 2, может, сделаем, да? 2, да. Оставь одну вместо масла, будем завтракать. С яйцом, в принципе, хорошо будет. Я такое не люблю, это пыль. Вот супер сыр. Вот уже цвет как на финише, знаешь, появился у супа этого. Ну а также, конечно же, здесь вот укроп у нас еще. И вот улетела у нас петрушка. Сейчас это то, что добавится сверху. И готово. Чуть покипит. И суп готов. Цвет у него такой будет молочный. Сверху желтый от зажарки парей. А когда снимете с поверхности. Что ты говоришь? Ну, от жирка еще, тефтельки, что же там? Ну да, в принципе, да. Что по рыбалке, друзья? Удочки стоят, вот стоят ветрища, я вам скажу. Их колошматит, даже непонятно, клюет, не клюет. Сидим сейчас с Юриком разговариваем. Что-то как не приедем, мы у нас постоянно что-то не то. Да, где-то. До этого что был? Нерез, да? Нерестилась рыба. Угу.
Потом луна там что-то давление. Ну ты уж как рыбак рассуждаешь. Отмазки. Смотри, не подпали себе штанину. Не, ну сегодня ветер действительно. Вот раз как клюнуло хорошенько, так дала. Ну, опарыш такой обеденный. Но поклевки я не вижу, честно скажу. Сейчас Так как пойдет, удочки подожди. тоже летают. Ну, Наталью сейчас спать отправлю. Я буду один, наверное. Вот суп доготовим. Сейчас юрец тут. Зеленюшки сделает. От души будет. Вот видишь, я тебе говорил, зачем суп, зачем суп. О, как будет прекрасно завтра. Не, суп будет отлично. Дети утром встанут и обрадуются просто. Он еще настоится, он когда настоится, он вкуснее. Вот так вот, друзья. Все. Отправляемся в кастрюльку. Вот, друзья. В принципе, и все. Сколько здесь? 5-10 минут пусть постоит. Потихоньку покипит и все. Сейчас его размешаю. Кто, друзья, не пробовал, рекомендую. Обалденный суп, смотрите. Какая красота. Оба. Сюзаночка просила меня уже давно приготовить его, поэтому я что-то подумала, на природе сварим сырный. Да, имейте в виду, если вы начнете такой суп варить, кто еще не варил, и кушать, то вас за уши просто не оторвешь от него. Очень вкусный суп этот. Я сам лично ем не наедаюсь, смотрите. И он легкий. Так, ну здесь пока зеленюшка цепляется, а так он настоится, обалденно будет. Наши детишки с удовольствием это кушают, мы тоже. Смотрите. Ну, на этом все, друзья. Это такой вот первый выпуск, можно так сказать, как мы приехали, расположились, сварили супчик. Будет клевать, будем снимать. Я буду рыбалить сейчас, я вам 100% говорю. Тогда не прощаемся. Я никогда не прощаюсь. Ловись, рыба большая и маленькая. Говорю пока, но не прощаюсь. Если что, будет по скрипту, да? Это точно.